Ребенок долго кашляет, врач назначил антибиотик. Достаточно рядовая ситуация на приеме. Давайте ее обсудим. Ребенок заболел, все по классике. Кашель, насморк, температура. И вот уже соплей значительно меньше, температура нормализовалась, а кашель все сохраняется. Причем кашель гораздо больше беспокоит маму, нежели самого ребенка. И в голове срабатывает программа: надо с этим что-то делать. Идем к врачу, получаем антибиотики, лечимся. В то время как существует программа контроля острых респираторных заболеваний, разработанная Всемирной организацией здравоохранения. Одна из целей этой программы – рациональное использование антибиотиков. Эта программа содержит рекомендацию о том, что детей с кашлем и нормальной частотой дыхания не следует лечить